Находимся на выставке. Нашел такую классную болгарку. Смотрите, у нее преимущество в чем? Показываются обороты. То есть вот на первой скорости у нее почти 4000 оборотов. Вторая скорость 6000 оборотов. Третья скорость 8 с копейками. 8300. Такая классная болгарка. Аккумуляторы здесь как у Makita. LXT платформа. Вот. В целом в руке она хорошо лежит. Да, ручка вставляется. В принципе, как у всех. Вот. Будем договариваться. Если все пройдет успешно, такие будут у нас продажи.